Шалені вибухи в Ростовській області. Відразу наших глядачів попрошу поставити лайк, прокоментувати, підписатися і поділитися. Звісно ж, нашим воєнним зведенням. Пане Романе, місцева влада тамтешня каже, що в Ростові це була підірвана підстанція. Але по детонації ну, це як 10 підстанцій, на мою скромну думку. Ну, На підстанціях є чому горіти, і чому взриватися. То тобто, в тому, що сам по собі підрив, він ліба контактний. непосредственно выполняемые наземными операциями, в течение наземных операций, либо это воздушный удар с помощью беспилотников. Но на, сама по себе подстанция – это определенное количество трансформаторов, это очень много масла трансформаторного, которое, если загорается, или там, то есть, либо при подрыве, либо при вытоке загорается, он дает довольно-таки серьезное зарево, потому как раз на подстанции есть чему взрываться и сама по себе подстанция, которая питает военные объекты, а их очень много в Ростовской области, мы уже видели эти удары по ростовским военным заводам, аэродромам, сама подстанция является тоже военным объектом, если она питает непосредственно один из или часть тех, военных механизмов, потому Наявляється естественно, легальною воєнною цілью і попадає в список санкційної політики малюка Буданова. Я би так це сказав, пан Роман. Також в ніч наш, 17 червня повідомляє терористи, повідомляють росіяни, що. А, мешканці Ліпецька чули вибухи, і було видно атаку безпілотників на Новолипецький металургійний комбінат, і також а, дим і вибухи на тракторному заводі. Тракторний завод випускає е, Новоліпецький. Він випускає е, тягачі і е, системи. переброски техники в основном С300, С400, то есть это в чистом виде военный объект. Ну, естественно, Новолипецкий медкомбинат, он один из основных поставщиков российской армии металла, причем металла для дальнейшего производства, опять же на тот же тракторный завод, то есть в том же Новолипецке. Поэтому вот эта, вся эта технологическая цепочка производства металла производства, в конце концов, механизмов для армии или брони для армии, она также попадает в санкционный список Малюка Буданова. Ну а дальше, исходя из возможностей, из этого санкционного списка проводится уничтожение вот или повреждение, по крайней мере, как сегодня ночью. Пане Романе, зараз ще згадаємо і про С-300, і про Крим, тому що є висловлення речника військово-морських сил України Платенчука. Але хотів би проговорити по оперативній інформації щодо північного напрямку і Харківської області. Наші бійці кажуть, наступне що є. Цитую позитивна динаміка біля липців напрямку Лук-Лук'янці і Глибоке. І до речі, є вже скрін від Ріа Новосі, окупанти. Вони кричать. Що что сили силы Украины стягивают войска. Вот что они говорят. Київ стягує техніку к второму і третьому ешалону оборони на харківському направленні. Це може бути частиною підготовки ВСУ к контрнаступлінію. Ну, власне, на харківському напрямку є оця, я кажу, позитивна динаміка. І пане Романе, Костятин Машовець, військовий експерт, каже, біля Вовчанська наступне, що ворог намагався, знову ж таки, про агрегатний завод, намагався рухатись біля річки паралельно річки Вовчанка по вулиці Металургі... Металіста, не вдалося їх. Оточили на агрегатному, і єдиний шанс зараз спробувати їм деокупувати свої ворожі війська. Це по вулиці Шевченка рухатись, але кажуть, наші бійці безуспішно і Машовець наголошує, що на агрегатному може знаходитися дві сотні окупантів. Агрегатний завод он, пусть небольшої. Тоді -то, там може бути рота палтери, там може розполагатися. От до двох сотень, якщо там дві роти. россиян то есть это может быть тем более нашим огнем они были могли быть выдавлены из близлежащей позиции как раз и попытались укрыться на этом заводе я думаю все-таки этот завод сотруд то есть уже наши наша авиация наши ракетчики Наша артиллерия, его заравняют, похоронят россиян на этом заводе. Но они же хотели увидеть Волчанский умереть, была же великая задача у россиян. Ну, вот примерно э, нашим войскам придется эту по э, последнюю, так сказать, мысль россиян воплотить в жизнь. А то, что движение идет по правому берегу Северского Донца, у нас сейчас положительная динамика. Вот здесь, если посмотреть на карту, чуть больше ее сделать два участка россиян, где они вторглись в харьковскую область, то есть это в районе Липцов и в районе Волчанск. Это левый, правый берег Северского Донца. Так, так вот по правому берегу намного проще россиян выбивать. Почему у нас там такая серьезная положительная динамика? Правый берег он сам по себе западный, то есть удобнее двигаться, там и удобнее двигаться потом вдоль Северского Донца до, до, до эм, Севернее, то есть если выдавливать россиян дальше на российскую территорию, а левый берег чуть сложнее, это как раз район Волчанска, чуть сложнее, опять же это не, не глобально, а потому я думаю степ by степ то есть купируем в районе Волчанска россиян почему они там начали сейчас закапываться сначала отработаем по липцам, то есть это ближе к Харькову, то есть выдавим их из-под Харькова хотя бы на 30-километровую э, дальность, чтобы артиллерия до Харьковских объездных дорог не доставала. Ну а дальше займемся уже Волчанском. Там масштабных наступательных действий у нас не получится, там недостаточное количество войск. А снимать, допустим, откуда-то с Восточного фронта уже нельзя, потому что мы просаживаемся по Восточному фронту, отступаем там по многим позициям. Сейчас давление россиян увеличивает, они туда подтягивают дополнительные части, особенно в район Волновахи. То есть это общее направление в сторону Угледара. Поэтому для нас опаснее намного сейчас ситуация. По востоку мы можем потерять часть Донбасса, а то и весь Донбасс, если сейчас просядем, особенно в районе Угледара-Курахова. То есть, я думаю, будет перераспределено перераспределены усилия наши, те небольшие, но они все-таки есть на эти два направления. Сейчас, кстати, как раз генералитет наш выполняет боевые задачи на линии боевого соприкосновения, на фронте, то есть от главкома, и все занимаются непосредственно на, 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 на участках, на этих участках, и идет, я вижу, уже идет перераспределение довольно-таки успешное, вот, Степ байстеп, спочатку ліпці, потім Валчанська. Ну і я думаю, за Курахова у глідар ніхто не забув. Пане Романе, є підтвердження від 12-ї бригади спецпризначенців Азов разом з Боревієм. Вони просунулися, от бачимо синеньким кольором на мапі. Зуміли вибити ворога. Що кажуть азовці? Вони зуміли просунутися на один кілометр в глибину і розширити. На 2 кілометри. А я не військовий звичайно, але це ну, дуже е, хороша позиція, коли ширина дозволяє отримати вдвічі менше, ніж довжина заходу. Це ну, оптимальний варіант при э, видавлюванні. Тобто, це небольшое контрнаступлення, це іменно видавлювання, виставлення своїх позицій. Азовці молодці, азовці в районі лісництва э, там чудіса показують. Ну, це серйозна э, штурмова. Группа, которая выполняет задачи э, поставленные, если у них есть достаточное количество техники и боеприпасов. Э, то есть вот такие группы надо, конечно, выделять, туда поставлять максимально. Они, они будут выдавливать, продавливать, создавать э, российские позиции, создавать опасные участки уже на других направлениях для россиян. Россияне прекрасно это понимают. Э, там даже боятся выходить на позиции, там, где начинают работать азоты. А сами за 10 лет из Азова сделали такую серьезную бабаюху, в том числе и информационную. И уже часть, так сказать, имиджа Азова работает на Азов, на наши войска. До речі, і от Редіс командир Прокопенко з полону, який повернувся легендарний, записав відео буквально на днях вчора, якщо не помиляюсь. Мовляв, що він подякував на англійській мові так, хорошою, якісною англійською мовою, він це розповів. Що ми знаємо, що США нарешті дозволили азовцям 10 років не дозволяли купувати зброю і отримувати верніше, отримувати від партнерів нашу зброю, тому що пропаганда Росії розказувала в світі, що це неонацисти, і в тому роді. А дело в том, что американское оружие, оно сейчас на данный момент лучшее на поле боя. Ну, то есть почему Азов постоянно запрашивал именно его, так как максимально как раз американским оружием. Вот, кстати, те же положительные динамика – это как раз спасибо американцам. То есть, во-первых, то, что разрешили одному из наших самых патриотических подразделений и боевых подразделений используют свое вооружение и тут же зовцы показали результат потому здесь так сказать, для для двух сторон большой положительный плюс Пане Романе, і я обіцяв згадати про Крим речник військово морських сил Плетенчук каже наступне: що ефект від знищення Керченського мосту зараз вже не той, навіть якщо принаймі брати рік тому, тому що за словами Плетенчука Росія використовує лише на чверть міст для постачання всього необхідного на фронт. Ну, основное сейчас все равно остается только не Керченский мост, а общее Керченское направление. То есть для направления в сторону Херсона, Крыма. Идет переброска Керченским мостом через ЖД, через автомобильные. До сих пор пытаются россияне там другими уже паромами перебрасывать через паромную переправу. То есть общее направление однозначно это для россиян сейчас важно, пока не запустилась железная дорога. Но вот на днях буквально они будут запускать железку из Ростова на, через Таганрог на Мариуполь, на Бердянск, на Мелитополь. Но вот если эта железка запустится, тогда да, тогда Керченский мост станет где-то ну, в 50% поставки. Но опять же, Керченская переправа общая, потому что через Керченский мост рядом идут, во-первых, кабеля или электричество идет, под продуктопровод, водопровод, то есть там целый процесс, там довольно-таки серьезная махина по переброске, ее надо однозначно отрезать, потому за Керченский мост как раз забывать нельзя, это первоначальный удар должен быть именно по Керченскому мосту. Кстати, большой вопрос генштаба, а что случилось? А как это у нас мост до сих пор еще стоит, и через него практически все пропихивается? Где, в конце концов, обещанное? Причем ни одним генералом обещанное. Керченский мост уже должен быть еще в мае почить в ГОЗе, а уже июнь. Но это вопрос, я же говорю, это вопрос Генштабу принять решение, решения, но уже сильно затянули. И с Керченским мостом, и с Новороссийским терминалом. В конце концов, дождетесь того, что свяжут руки опять Малюку с Будановым и Новороссийский терминал, свяжут этими постановлениями теми же швейцарского саммита, потому что там есть эти механизмы, которые не дадут возможности работать по Новороссийскому терминалу. Пока еще не подписали россияне так сказать, эти требования, торопитесь, уничтожайте, потому что в конце концов свяжут и будете как после зерновой сделки рассказывать, мэкать, бэкать, куда дели 300 миллионов собранных на Сибэби для уничтожения новороссийской или там новороссийских портов. Придется раздавать обратно, это ж сколько, бегать, это ж сколько бегать, чтобы каждому донат поддавать. Есть эти проблемы, и в э, Керченский мост точно должен быть уничтожен. Э, а вот дальше уже возникает вопрос по уничтожению и железной дороги. В районе Гранитного сейчас россияне собирают серьезные силы, причем начинают мост в районе Гранитного, там это Кальмиус, это вот железная дорога пере, переходит именно с левого на правый берег Кальмиуса в районе Гранитного. Там у россиян уже такие серьезные силы собраны, ПВО, кстати, в том числе, вот опять дождемся называется, то есть они запустят еще и сухопутные коридоры, тогда у них стопроцентное движение будет, тогда будем не только Восточный фронт ловить, а еще и ловить Запад, то есть Запорожский фронт в районе Запорожья, Васильковки и Работина, потому что у них тогда эти 500 километров схлопнуться за счет железной дороги, которая сейчас у них есть, проблема логистическая, а потом ее не будет, и левый берег напитают. То есть долго что-то, вот, честно сказать, затягивают наши генштаб, наш генштаб по уничтожению этих, этой логистики и Керченского моста, и уже построенной железной дороги. Пане Романе, до речі, наші оборонці і інструктори представили новий дрон. Він називається Stalker 5.0. а він вартість його 60 тисяч євро. Які його характеристики? Швидкість 75 км на годину. Може нести 150 кг вибухівки. Дрон має вдовжині 5 метрів і дальність ходу 600 км. Його представили на Одеському цьому зібранні, там де ми вчора, до речі, з вами і коментували. заяву вице-спикера Сейму Польши. Ну, власне, я так разумею, что это дрон на уровне Сибей, без мамаями и еще одна е ланка в тому, чтобы протистояти достойно Черноморскому флоту Российской Федерации. Ну, как минимум на стрелинке, то есть может управляться э, на полную дальность хода, э, которая предоставит двигатель, допустим, и топливо, которое будет на борту. То есть один из один из, по крайней мере, механизмов для выполнения боевой задачи. Но все-таки это небольшой. Больше этот катер будет использоваться для переброски и переброски грузов для поддержки наших войск на противоположном берегу. Либо левый берег Днепра, либо острова, либо может быть и движение в сторону Крыма после выхода на Скаду. Это тоже один из вариантов. Но опять же, первый образец, главное поставить его в строй и запустить в промпроизводства то есть один один конечно ничего не сделает хотя бы то есть старта вода лиха беда начала а вот дальше уже вопрос министерства обороны быстро поставить строй то есть у должен запустить это массовое производство причем все-таки дешевое, это не сотни тысяч долларов это ну дешевое относительно конечно но для выполнения такого рода задачи это относительно дешевое А механізм, який нічим не хуже, в принципі, і МАГУР, і Сібибі, ну, по крайній мірі, аднаті. Пане Романе, і про наших партнерів, про саміт миру і про все на світі. Суть в чому, що після саміту миру Швейцарії журналіст китайський запитав Володимира Зеленського, чи є Китай ворог. Нам. Зеленський сказав наступне: що Китай не є нам ворогом, але хотілося би, аби він був нашим партнером і другом. Ну, по Китаю ми вже мільярди разів говорили. Це, це китайська цивілізація і Сі Цінь вони Они ж виконують для себе задачі. Тобто вони делают то, що вигідно їм. Потому если есть какой-то механизм для выгоды, они его будут использовать. Вопрос именно непосредственно врага. Да, конечно, враг. Какой он друг? И другому никогда не станет, потому что с помощью китайских механизмов войны были убиты сотни тысяч украинцев в том числе. Пусть российскими руками, вопросов нет, но китайскими механизмами. И это все прекрасно понимают, все прекрасно знают. И, естественно, даже само принятие решения Путиным на вторжение в Украину, оно было однозначно либо одобрено, либо сгенерировано Си Китаем. Потому такая позиция, ну, мягко скажем, непонятна. Уже и так видно, что по этому саммиту мы очень сильно потеряли. Потеряли международную поддержку. Причем международную поддержку раза в два потеряли. В прошлом году, 23 февраля 2023 года, Организация Объединенных Наций приняла резолюцию, которая которая поддерживала Украину, причем поддерживала территориальную целостность, резолюция с требованием выведения войск России с территории Украины. Резолюция 23 февраля 2023 года. Полтора года прошло, чуть меньше, и оказалось всего лишь 78 организаций, даже не стран, там странные организации. Всего лишь 78 организаций поддерживают даже не выведение войск, а какие-то три пункта которые по большому счету нам же они и притят кроме допустим возврата наших детишек и обмена пленами то есть в потеря как минимум в два раза международной поддержки и еще и это взять всем показывать ну это вверх недальновидности или политической тупости и глупости как минимум. То есть, если даже знали, что мы потеряли поддержку, в два раза потеряли, так не надо было это выпячивать на весь мир, а потом рассказывать, что Китай друг. Вот, скорее всего, потеря поддержки и вывела, привела к тому, что пришлось краснеть, зеленеть перед китайцами, рассказывать, что Китай оказывается, оказывается, Китай наш друг. Как хорошо, что они несколько сотен тысяч украинцев помогли убить россиянам. Ну, честно сказать, тоже никакие не не ворота не лезет это... это. Позиція пане Романе і Єн Столтенберг в виданню в Телеграф сказав наступне: що НАТО обговорює проведення ядерної зброї в бойову готовність. За словами генсека НАТО, альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії і власне, от Китаю. Він наголошує, що до 2030 року ядерні боєголовки в Китаї можуть зрости до тисячі там Одиниць тому наскільки це серйозно, наскільки це є серйозна ескалація, і що означає, за словами, на вашу думку, Столтенберга що от власне приведення ядерної зброї в бойову готовність? Ну, е, дело в тому, що звісно розділіти два компоненти: є е, ядерний боєзапас. допустим, да, который хранится в определенных хранилищах, то есть там целый механизм хранения, поддержания микроклимата, контроля, перезаряд, ну там очень много мероприятий, которые проводятся постоянно, то есть здесь ничего смотреть, так сказать, не надо, здесь не, не, нет смысла. Это не то, что там пройти по погребкам, посмотреть, как оно лежит. Нет, это проводится постоянный мониторинг и обслуживание ядерных зарядов. Но ядерный заряд – это заряд, то есть это грубо боеголовка. А есть такое понятие, как носитель. Так вот, носители, носители боеголовок, их очень много. Есть ракеты наземные, допустим, земля-земля, ракеты земля-воздух, ракеты земля-корабль, это все ядерные в том числе. То есть они могут быть ядерными носителями. Есть ракеты воздушного базирования, опять же, воздух-воздух, воздух-корабль, воздух, воздух-земля. И эти все механизмы, вот их давно не проверяли. Их давно, ну, слово давно, это все относительно определенных регламентирующих документов, но тем не менее. То есть этих, этих механизмов мы не видели и не слышали. Именно такие, кстати, учения проводили, проводили россияне с белорусами. То есть они проводили... На осмотр носителей. То есть выводили из Кандеры на позиции, поднимали самолеты, которые могут предположительно нести ядерные ракеты или ядерные бомбы, носители опять же. Вот та же самая картина и по НАТОвским механизмам. То есть они будут проверять и учения проводить носителей. То есть выход на Боевое дежурство носителей ядерных зарядов вряд ли с расположением самих ядерных зарядов в этих носителях. То есть двигать ядерные заряды вряд ли будут. Но сами носители проверят. Причем это будут корабли, подводные лодки, это будут ракеты, это будет авиация. То есть, как раз четыре механизма донесения заряда до противника. Нормане і про авіацію Володимир Зланський також сказав, що F-16 шістнадцяті віддані будуть вже от найближчим часом. Скільки ми вже чуємо найближчим часом влітку? Осінь, вже всі пори сезону року. Ми вже мали F-16. Наскільки реально ви вважаєте, ми от коли можемо отримати ці F-16, і чи буде про них повідомлено офіційно? Чи вони з'являться в небі інкогніто, як і ракети АТКМС свого часу? Ну, так як практично всі вже такі реперні точки, крім одної, пройдені, тобто і вибори в Європарламент, і цей Саміт нікому не нужний. и некоторые механизмы, которые были перед этим анонсированы, то есть это уже не май, не начало, не конец мая, мы вспомним, как анонс был под май месяц. Скорее всего, сейчас это все будет подгадываться под уже саммит натовский в Вашингтоне, то есть под юбилейный. Вот где-то в районе, либо до, допустим, либо в районе самого саммита F-16 покажутся в нашем небе хотя бы пара датских F-16, причем, скорее всего, это будет анонсировано, то есть по, по, по всем так сказать, законам этого жанра, артисти, артистического жанра, потому что все это вплетается в общую предвыборную кампанию Байденовскую, вернее, Белого дома, потому, скорее всего, это все будет вот так преподнесено. Появится F-16, их потом, вернее, их анонсируют, появятся, покажут, там может быть пара, может быть звено, вряд ли это будет там бригада или там две бригады, то что нам действительно надо. Покажут чисто анонс для того, чтобы можно в кричащих заголовках написать, что F-16 заполонили небо Украины, нанесли всех сокрушающий какой-нибудь инаугурационный удар по российской территории, ну вот такого в таких Красках разрисуют, но это будет всего лишь пара или звено и не более того. Основные самолеты от Нидерландов мы будем получать ближе к осени, а это опять же под что? Опять же под э, уже сами выборы э, Белого дома. А f 16 на коротком поводке э, держит Белый дом, то есть а сейчас это э, непосредственно как раз раз политтехнологи, э, которые вплетают наши боевые действия в выборную программу, по крайней мере, Байдена, это как минимум. Пане Романе, от, до речі, Джек Саліван, радник з нацбезпеки, президента США сполучених штатів Америки, сказав, що в разі, якщо до влади прийде Трамп, то ці от безпекові угоди, наголошую нашим глядачам, не гарантії, а угоди, які були підписані в італійському барі на саміті G7, він зможе розірвати. Наскільки це серйозно? Наскільки це є залякування з боку демократів щодо республіканців? Чи справді таке можливо? Ну, технически однозначно, а это может и Байден сделать после выборов, взять его, разорвать и попорвать эту бумажку и забыть, что она была. Потому что здесь это уже как раз есть элементы этой борьбы. Ничего страшного, если народ Соединенных Штатов Америки проголосует за Байдена, для нас точно не будет. Мы будем работать с любым президентом, за которого проголосует народ Соединенных Штатов Америки. У нас есть поддержка самого народа и Сената, нам причем обоих палат и одной и другой, нам этого достаточно для того, чтобы проводить свою уже агрессивную политику против России. Она должна быть агрессивной. Это не должно быть, нельзя вечно оставаться в режиме мальчика для битья. Надо агрессивную политику вести. Я думаю, и народ Америки. І конгрес нас в этом піддержить. Ну а Нік е, президенту буде діватися некуди, он не може пойти проти народу Америки проти Конгресу. Пане Романе, і ще така цікава інформація, тому що наші сус сусіди. Румуни на узбережжі Чорного моря із ЗРК Петріот успішно відстріляли по мішені, що імітувала крилату ракету. Власне в самих Румун зараз є чотири установки Петріот. Вони замовили США Сім на озброєнні працюють лише дві. Але це це не є такий сигнал. От про що ми з вами говорили? Що теоретично країни з альянсу, які є нашими сусідами, можуть частково захищати небо над Україною, і тут ми кажемо про Чорне Море, Чорноморський коридор, зерновий, і загалом, про можливу допомогу наших сусідів в майбутніх атаках проти Росії, Ну, скорее всего, в время любой време военный российский объект или подошедший об'єкт або Румунії буде уничтожен. А дальше следующим шагом будет уже либо прикрытие и нашого, в тому числі неба по, по тем позициям, которые будуть согласованы, либо переброска одного из патриотов в район Одессы, что было бы очень выгодно, кстати, трем странам, и Украине, и Румынии, и Молдове. Оно бы, этот бы патриот прикрыл бы как минимум одно направление. Потому степ-бай-степ, -степ, я думаю, вопрос этот в этом году будет решен. Пане Романе, дуже дякую вам за це зведення. Нашим глядачам нагадаю сьогодні 17 червня. Понеділок обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки і діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.